Ну что, друзья, добрейшего времени суток, и продолжаю пытаться покорять рекорды. И спасибо большое людям, которые мне пишут тактики, стратегии. Данную тактику мне предложил один замечательный человек в Инстаграме, написал мне, и я там читать стараюсь все сообщения, которые мне приходят. Ну и о том, что с комбо 8 класса, с 8 луной вполне можно брать более чем 55 волн. Я до этого пытался, но саппорт-колоды, которые со мной играли, они были всегда немножечко другие. И сейчас, если так подумать, то нам нахрен не нужен процентный урон, нам не нужно замедление, ничего такого, нам нужно просто стабильно большое количество денег, ну и стараться поставить себе грамотно стол. В данный момент я играю с колодой с ростом, то есть, понятное дело, что комбо с луной, но и стоит рост. Вместо роста можно поставить случайный рост, а можно поставить призыв. Давайте сначала пройдемся по призыву. Призыв мне нравится больше, но с призывом есть огромная сложность. То, что вы вынуждены очень часто вместо комбо будете копировать призыв с большим количеством точек для того, чтобы разгонять свой стол. Потому что самым необходимым в данной комбинации является нахождение звезды Луны и ее постановка рядом с комбо, желательно тоже звездами, 6 точками, с 5 точками, да. И это самое главное, потому что если вы в игре не находите звездочную луну, даже шеститочная не так хорошо заходит, поэтому с призывом такое получить трудно, потому что нужно совершить большое количество жирных объединений, и не всегда такое получится, да. Но чаще всего, если получится, то вы очень далеко пройдете, потому что с призывом наибольшее количество комбо получается набить. Ну, примерно где-то, наверное, в такой игре, как вот данная, можно набить, я думаю, что больше, чем 120 уж точно. Вторая вариация — это случайным ростом. Случайный рост желательно иметь уже хорошего класса прокачки, то есть 10 или выше. У меня вот он 11, но у меня с ним, честно, не получается играть. Я думаю, что это тоже зависит крайне от везения, как вам сложится ваша игра, как вы получите прорастание Луны, потому что все действительно упирается в точки у Луны. Ну и последняя вариация, которая самая стандартная, это с ростом. С ростом все хорошо с точки зрения нахождения звездочек, но все плохо со стороны, то что есть шанс получить дерьмовый куб, как 7 рост, и от него не избавиться, да. И он просто будет занимать место на столе, не давать никаких эффектов, ну и ждать рыцаря в текущих реалиях не хочется, и ждать льва в текущих реалиях не хочется, потому что обычно, когда приходит рыцарь или лев, меняется стол, и игра проигрывается сейчас, поэтому не хотелось бы такого. С чем играть хотите вы, выбираете, со всеми этими вариациями своя специфика игры. Ну, наверное, самое потенциально сильное — это сломанный рост, потому что нет такой возможности, как получение звезды 7 роста. И второй аспект, то что при объединении жирных кубов вы часто будете получать случайный рост, он может прорасти обратно, и вы, грубо говоря, получаете дополнительную возможность набить комбо на кубе с таким же количеством точек, который и был. Но это даже бывает прикольно, когда вы объединяете первое комбо, у вас получается второй случайный рост, он прорастает обратно в первое. Это очень прикольно, я думаю, вы это понимаете. У меня на секунду пропал почему-то звук. Так вот, следующее, что мы можем рассмотреть в данной колоде, это то, как нам нужно объединяться. Фух, логично, что было 4 места для построения бафающих кубов. Это, то есть, левая середина, верхняя середина, правая середина и нижняя середина, да, то есть 4 такие позиции, в которые всегда очень хотелось поставить что крит, что свет, что луну, неважно что, да. Но когда мы играем вот здесь, у нас редко так получится оптимально все поставить, потому что большое количество объединений с разным количеством точек, и мы не можем так достоверно сказать, что на каком-то конкретном месте вылупится куб с необходимым количеством нам точек. Поэтому я стараюсь объединяться преимущественно просто в среднюю линию и стараться именно на средней линии найти тот самый заветный, получается, кубик Луны. Сейчас я объединил все, что только мог, для того, чтобы рыцарь поменял мне стол, потому что мне не понравилось, что у меня появился хамелеон посередине. Я дальше пытаюсь объединяться, убираю их сразу же все, ну и жду, что поменял на что-то более приемлемое, меняет мне на звезду комбо, и это уже хорошо. Это, конечно, не звезда Луны, но в любом случае полезный кубик, да и не в самом худшем расположении. Рядом с 5 луной пока что стоит, это значит, что в ближайшее время все у нас будет хорошо. И, кстати, да, ребят, в игре вышел патч 5.4.4, было написано, что
Были пофикшены какие-то минимальные баги, но в игре появился новый баг, и он хрен пойми как срабатывает. Наверное, больше чем в 50% игр, по крайней мере на момент записывания видео, призыв не работает. То есть в этой игре у моего тиммейта призыв работает, но чаще всего бывает так, что он просто не работает, и вы объединяете его, и вам не спавнит кубик. Я уже сыграл 2 игры с комбо таких, и подумал, what the fuck, и по итогу пришлось пересесть на рост, так бы я эту игру, думаю, играл бы более вероятно с призывом. Ну и не факт, что хороший результат бы получился. Короче, с призывом аккуратнее, если видите, что он не работает, лучше ливайте с игры, начинать новую и пытайтесь, чтобы либо он у вас заработал, либо просто от него избавляйтесь, играть какими-то другими колодами. Вот что хотелось еще очень сильно сказать. Пока что ничего интересного не происходит, я думаю, на столе. Я просто объединяюсь, просто стараюсь минимизировать количество кривых объединений, ну и в то же время пока что мне объективно не хватает денег. И я вот делаю такие жирные объединения в середину сейчас, потому что я хочу найти Луну с большим количеством точек в центре, потому что она мне там крайне нужна. Ну и пока что немножко отступлю. Как лучше всего играть на саппорте, то есть на котором сейчас играет Coldwell, и у него очень грамотная была данной игре позиционирование себя. Он поначалу давал мне немножечко, потому что понимал, что мы загнемся. Потом, в какое-то время, он, даже когда забивался стол полностью, он просто выжидал того, когда мы переступим через следующую границу. То есть, в данном случае, вот мы сейчас пройдем Magician, и после Magician лишь тогда он начинает запускать метастазы, чтобы они давали всегда как можно больше денег. Еще есть вариант, если вы играете на комбо Луне и вам на старте очень хорошо заходит, просто сделайте так, чтобы ваш тиммейт, я надеюсь, что вы с ним на связи, больше не запускал вообще метастазов до, наверное, даже до волны 15-й. То есть только после нее, после рыцаря, даже на рыцаре не стоит, когда вам ролит стол, запускать, хотя, возможно, первые кубы и стоит. Но желательно на 16-й волне только запускать метастаз, тогда вы будете просто плавать в деньгах. Но и опять же, деньги нужны на ранней стадии тоже. Почему в этой игре это будет заметно? Например, я описал идеализированную ситуацию, если вы играете с призывом. Если вы играете с ростом, то в конце все равно полнейшая жопа по деньгам, потому что очень страшно сломать Луну и вообще нечего объединять. И там всегда бывает такое большое количество денег, что их просто некуда засовывать уже, не знаю, там из трусов везде не торчат. Но в текущей ситуации пока что у меня уже становится много денег, я уже боюсь почему-то объединяться. Хотя, казалось бы, я пока что вроде хорошо должен себя чувствовать, учитывая то, что, ну, боссы пока что слабые, и 45 комбо для убийства льва даже без активированной Луны должно мне вроде как хватить. Но я почему-то здесь относительно медлителен. Убирать стараюсь луны, пытаюсь искать что-то интересное. И просто объединение, которое мне придало уверенности. Я нашел 7-ю луну рядом с 7-м комбо и вообще в очень хорошей позиции. Понимал, что вся моя игра должна сейчас строиться от той точки и немножечко от 6-й луны, которая присутствует левее 7-й, да. Ну и, в принципе, этим-то я и начал заниматься. Не могу сказать, что у меня слишком много комбо. В принципе, коэффициент хороший, потому что, как я считаю, более-менее хороший коэффициент. Я уже об этом говорил в старых видео, и там это более подробно объяснялось. Смотрите, у меня 45 комбо, да. Я умножаю это число, получается, на 2, да. И получаю, допустим, вот сейчас у меня было 45 до этого, 45 умножаю на 2, условно, получаю 90. Смотрю, сколько у меня стоят кубы. У меня кубы стоят меньше, чем 900. Ну, то есть можно было умножить не на 2, а на 20, условно, да. И если у меня получается, что при умножении на 2 я получаю число больше, чем у меня стоят кубы, то я довольно рад этому. Но этот коэффициент вообще в идеале может быть больше, чем 2,5 даже. Это вообще просто замечательные результаты, но с призывом они чаще всего и осуществляются. С ростом не всегда. Огромные проблемы, потому что бывают, да, при наличии вырастания всяких левых кубов, которые приходится объединять в большом количестве. Ну, пока что ничего интересного в игре не происходит. Я не могу сказать, что я делаю какие-то нереальные просто телодвижения, но вот сейчас сложная ситуация. Я понимаю, что 6-я луна мне там не нужна, и мне хотелось на правую верхнюю позицию 6-й луны поставить какой-то другой кубик. Мне бы хотелось поставить туда звезду комбо, и было бы вообще все замечательно. Тогда и пространство бы у меня освободилось, и в то же время я бы мог дальше двигаться. Но там появляется звезда Луны, и я не сказать, что сильно расстроен ей, потому что в любом случае я еще могу, получается, 2 куба сверху туда поставить, и у меня все будет замечательно, да. Но самое сложное все-таки их туда поставить, потому что вы должны понимать, как же сложно, мать этой игры, объединяться в пользу свою, чтобы появлялись те кубы, которые тебе именно нужны. Тем более, когда ты боишься на каждой последующей волне, что у тебя что-то сломается, и ты проиграешь, да.
Сейчас мне начинает давать относительно большое количество первых комбо, меня это устраивает. Ну и в то же время хотелось всегда мне убирать вот эти вот нижние пятые комбо, но я понимал, что они являются самым, наверное, сильным элементом моего стола после звезды комбо, и мне их пока что трогать не стоит. И потом вроде бы я их в поздней стадии начну уже, так сказать, трогать, но пока что я этого делать не стал. Меняется стол моему тиммейту, там он что-то трогает, все делает, и он постоянно запускает все эти метастазы, и деньги идут, идут и идут. Но вот я вот думаю, а нахрена их мне столько, если я все равно как инвалид не могу ничего объединять. Но опять же скажу, с призывом было бы лучше, но призыв багал. То есть даже в одной игре, например, что у него призыв бы работал, у меня он мог не работать, и такое действительно случалось уже не раз, поэтому аккуратнее сейчас с этим. Но, честно, мне нравится на комбо играть сейчас больше с призывом, хоть и стол и лысеет, но в текущих реалиях мы все равно стараемся играть до того момента, пока нам весь стол просто-напросто не сломает кто-то, да. Поэтому количество точек у нас на столе не лысеет, а как только лысеет, то мы чаще всего в ближайшее время сразу же проигрываем в любой ситуации. Играем мы с ростом, играем не с ростом. Ну, я думаю, что вы понимаете. Ну и такая вот игра у нас здесь складывается. Доживаем мы до Василиска, понятное дело, без всяких проблем. 68 комбо у меня сейчас имеется. Стол уже начинает пахнуть писюнами, потому что трудные такие объединения, неприятные. Я пытаюсь что-то находить, но понимаю, что не прям много кубов на столе я могу убирать комфортно для себя. И каждый раз, видите, эти просто чинки-починки луны происходят. И каждый раз страшно, но честно, в такой ситуации не стоит бояться того, что у вас может что-то сломаться, потому что Василиск, медленный босс на 35-й волне, с таким количеством комбо вообще не должно быть никаких происшествий. И вот произошло то самое роковое объединение, и я нахожу гребаный 7-й рост рядом с 7-й луной, и понимаю, что это просто гробовое место на моем столе, и меня это, разумеется, сильно разочаровывает, но я не теряю надежд пройти очень далеко, потому что количество комбо в 2 раза пока что до сих пор опережает волну, ну и мы имеем 2 звезды луны в хороших относительно позициях, ну и, короче, вера остается, да. Продолжаю дальше объединяться, денег у меня уже очень давно никак не убывает. Колдвелл продолжает мне спамить метастазы, видимо, думая о том, что у меня денег, а я здесь просто сижу, жирую, да. Вот, и наступает, наконец-то, тот момент игры, когда ХП у мобов начинает возрастать просто в неебической прогрессии, и становится очень страшно, потому что ты не знаешь, убьешь ли ты последующего уже босса. Но я думаю, что на примере этой игры вы сможете точно уже оценивать, чего вам хватает для прохождения или не хватает. Именно по цифрам крита, который у вас вылетает с комбо. Вы можете это наблюдать, да. И у меня сейчас 8-е комбо, даже не 9-е, и 8-я луна. То есть здесь ничего такого мощного нет, и спокойно все играется. Я думаю, что это вполне достижимо. Но, возможно, крит, конечно, большеват с точки зрения других игроков. Ну, имеется в виду, допустим, с ранга с 12 по 15 это многовато, но я даже таких видел, что у кого-то уже 1100 имеется. Ну, действительно, потому что ПВЕ стал фармить легко, все падает очень часто, и денег дают, в принципе, немало. Продолжаю свой путь объединятора, и все туже и туже он становится, из-за того, что на столе присутствует ассорти некоторая из луны, которая в случае поломки будет трудно восстановить, поэтому я понимаю, что 3-й рост, допустим, с них может просить что-то 4-е, что я смогу убрать, если что. А вот если заспавню новый кубик, это будет луна, то у меня будут проблемы. Но урон пока что более чем хороший, все прекрасно складывается, появляются те кубы, которые мне нужны. Ну и сейчас наступает тот момент, когда нужно решить, что я хочу делать со своим столом. В частности, нужно уже убирать, наверное, 5-е, так сказать, эти комбо. Либо больше, на самом деле, нечего убирать на столе. Нужно выбрать те, которые являются наислабейшими, то есть в левом нижнем углу 5-е комбо самое слабое, и куда-то его двигать. И вот только в этот момент я посмотрел на свой стол и подумал, мать честная, почему у меня так дохрена СП? Но ладно. Понимал, что рыцаря более вероятно я убиваю на 41-й волне вообще без всяких проблем, потому что, 76 комбо, разве может быть этого недостаточно? Ну и плавно ползут метастазы. Кстати, вот эти поползни метастаз, они чаще всего помогают в игре, потому что если у вас много денег и есть на столе место для объединения, вы чаще всего двигаете свой стол, и у вас ломается луна, и у вас при наличии какого-то количества СП всегда есть возможность восстановить этот же самый стол, и метастаза, которая медленно ползет, она позволяет вам это сделать до прихода боссов. Еще очень хотелось бы сказать то, что если вы играете с рандомами из чата, например, ну это не совсем, конечно, рандомы получается,
Но в целом, если вы играете с людьми, которые из чата, и вы играете на метастазе, всегда думайте о том, когда вы запускаете метастаз. Не то, что там на какой волне, еще что-то. Не запускайте метастаз перед боссами. Потому что, смотрите, комбо даже под 7-й луной, оно не такое скоростное, как оно было когда-то. И не можем мы просто-напросто без вреда убить метастаз. Например, смотрите, вот наступает волна, и сейчас заползет какой-то метастаз. Большое количество пуль летит в этот долбанный метастаз, хотя уже могло бы лететь в босса, и убивает метастаз с первого же попадания, но большинство пуль, которые летело, просто в воздухе пропадает, и только потом комбо переключается на убийство босса. Из-за этого часто вы не убиваете второго босса, то есть на первого урона еще хватает, а вот на второго не хватает для его убийства, и на этом можно очень часто проиграть. Я очень много таких игр сыграл, и казалось бы, что у меня урона впритык, все хватает, все хорошо, но саппорт запускает метастазис, но я такой, ну, что могу сказать, здесь мы, к сожалению, уже заканчиваем нашу игру, и это очень грустно, не хотелось бы так, потому что иногда действительно бывают хорошие заходы, очень все, так сказать, по ступенькам ровно идет, все по плану, но в конце происходит вот такая вот беда, и ничего с этим не поделать. А наоборот, когда видите, что у вашего, например, тиммейта сломана луна, и он какие-то кубы там двигает, не запускайте метастазы сразу, запустите одну, подождите, пока она проползет, вторую запустите, ну и все в таком духе. Приходит 2 льва, и я понимаю, что их я спокойно убиваю. Для моего тиммейта 2 льва было бы хорошо, если бы я играл с призывом, потому что мне нужны были бы деньги, и 2 льва ему 2 раза кусают, понижают стол, избавляют его от какого-то количества ненужных звезд, и дальше он может объединяться. Я не знаю, честно, сколько у Caldwell было тогда денег. Я думаю, что если он посмотрит данный видос в комментариях, может черкануть, потому что действительно мне интересно, были ли у него не всегда, или он также их ожидал и молился на то, чтобы какие-то другие там боссы пришли. Ну и продолжаем мы здесь двигаться дальше вперед. 46-я волна, пока что все максимально хорошо складывается, никаких проблем, происшествий не предвидится. Ну и 84 комбо у меня имеется, мы уже относительно давно начинаем отставать от графика в 2 раза комбо больше, чем волн, но это не проблема. Приходит хакер, приходит сайленсер, они просто ложатся, и мы спокойно движемся дальше. Стол мне очень нравится, потому что могло быть, конечно, лучше, но что тут говорить. И я начинаю убирать ненужные мне луны и понимаю, что хочу усилять комбо, которое стоит рядом с звездами Луны, потому что скорость атаки все-таки действительно сильно влияет на это. И я вот не знаю, наверное, я сделал кривое объединение. Видите, я решил скопировать 6-й рост в надежде на что, я не знаю. То есть в правом нижнем углу отлично, просто замечательно появляется 7-е комбо, но вот что появится слева, появится какой-нибудь рост, я в жопе. Даже Луна, которая сейчас там появилась, она мне там нахрен не нужна, если так подумать, она мне только мешаться должна, потому что, ну, места на столе меньше, и я подогнать туда комбо не могу сейчас, да, постараться что-то такое. Ну, не знаю, тут как рассудить этот поступок, но я думаю, что потенциально в поздней стадии это не прям плохо, да. 49-я волна, кто-то там приходит, все падают, у Колдвелла просто Василиск начинает спавнить львов, там, может, еще кого-то даже заспавнит, да, или не успеет уже, наверное, да, я его тут слишком быстро пригвоздю, какое странное слово. Но у меня на столе не так много возможностей для объединения. Я понимаю, что у меня есть 5-й хамелеон, и 5-я комбо мне не нравится, я решаю двигать его вверх, и... Наверное, не было разницы, в какую сторону его двигать, но всегда стараюсь как-то под луну куда-то что-то подгонять, но здесь нельзя было никуда ничего подогнать. Каждый раз наблюдаю за тем, какие кубы появляются, что я могу скопировать, что я могу убрать, чем тратить свое там время на то, чтобы глазами найти эти кубы, просто нажал, увидел, победил, так сказать. Появляется звезда Джокера, и я думаю, куда мне ее отдать. В Луну я мог бы ее отдать, но тогда сломаю Луну, чинить ее будет трудно. И поэтому я, наверное, в ближайшее время сейчас подожду, что у меня вырастет с этого 3-го роста, и должен копировать комбо, потому что оно мне ничего не ломает, мне с ним замечательно, да. Пока что мобы продолжают падать в ряд, и думал, что до 55-й волны точно они должны все так падать, потому что какие еще могут быть проблемы. Появляется 4-я комбо на той позиции, мне оно не нравится там, потому что, ну да, оно под звездой, конечно, Луны неплохо, но мне хотелось что-то другое туда поставить, но мне кажется, сейчас я так подумал, наверное, 4-я комбо под 7-й Луной это сильнее, чем 7-я комбо под 4-й Луной, да? Наверное, все-таки все хорошо сложилось. Урона уже крайне много, 1 100 000 вылетают криты, этого достаточно для прохождения сейчас. Скорость атаки высокая, я просто думаю, если бы с такой скоростью атаки, которая была раньше, то есть совсем недавно, да, комбо стреляла раз в секунду, а не раз в 1,5 секунды,
Можно было бы вообще просто изничтожать это ПВЕ. Но и сейчас можно, поэтому что тут жаловаться. Ну вот там выползают эти метастазики, но они выползают чуть позже. И когда они выползают спереди, бывает трагедия. Но на боссах а-ля хакер это не страшно. А вот на боссах в поздней стадии типа льва или рыцаря, я думаю, что вы понимаете. Это важно, ребят, не только для комбо, я уже об этом говорил, но это важно еще и когда вы играете с иньянем, потому что, ну, мне может поменять стол и может дать его еще оптимальный, а вот кому-то может просто иньяню поменять стол и оптимальный, знаете ли, точно его потом не назовешь. Не знаю, почему до сих пор я ничего не скопировал этим Джокером, на что я его здесь оставлял, но вот меня здесь осенило, что ждать больше не хрен, и я поставил туда просто 7-е комбо. 90 комбо сейчас у меня имеется, 54 волна заканчивается, и самая страшная волна текущего патча наступает. Ну и будем смотреть, что там произойдет. Я думал, что я убью, я и сейчас думаю, что я убью, но я не помню. Да, первое легко убиваю, значит и хакера просто стираю, ну и все замечательно. Когда я убиваю своих боссов, я понимаю, что даже сейчас я сломаю себе эту луну, то я в любом случае убью боссов своего тиммейта, потому что им еще очень долго ползти, и даже с такими слабыми критами, которые вылетают гораздо реже, у меня есть огромные шансы для убийства всех этих боссов. Но 55-я волна ложится, хакер еще и останавливается много раз. Вообще, то есть волноваться не о чем. Делаю объединение, получаю вместо пятого комбо 6-е. Это было не совсем выгодное объединение с точки зрения точек у 7-й луны, но нужно было освобождать место и пытаться дальше как-то все это клепать. Поэтому не могу сказать, что это было зря. Продолжает Coldwell запускать метастазы, но я до сих пор не знаю, куда тратить деньги. 62 тысячи СП присутствует, и мы в полнейшей жопе. И, кстати, даже стоимость куба у меня не прям запредельная, если так подумать, для текущей волны, да. Уже начинаю долго я лепить этих боссов, но убиваю все-таки. Если будут какие-то рыцари сейчас, мы бы уже находились в полнейшей жопе, но мы пока что справляемся со всем этим, и все хорошо. Объединения уже вообще почти нет на столе. Вот сейчас у меня была дилемма в голове, помню точно, что я могу скопировать сейчас луну, сломать ее, хамелеоном убрать и починить. Но вы должны прекрасно понимать, что количество различных исходов, которые могут произойти после такого копирования объединения, просто огромное, и не факт, что я его починил. Я решил здесь воздержаться от всего этого и продолжить играть с текущим моим столом. Ну и вы помните, что прошлых боссов я уже не убил. Да, так просто. Значит, лев должен меня здесь покарать. Давайте поглядим. Выходит первый лев, и мне на него урона не хватает. И еще и рыцарь вместе с ним заодно выходит, меняет стол. И я думаю, ну все, наигрались, получается. Но посмотрел на свой стол более внимательно, понял, что не так-то все плохо, все хорошо. Понятное дело, что не так все оптимально, но для прохождения текущей волны мне хватит. Ожидаю, что появится с 6-го роста, появляется звезда Луны, что не совсем меня обрадовало, я бы хотел другой куб. Ну и получается оптимально поставить еще и туда звезду. Теперь задача следующая, задача починить все эти луны и сделать свой стол прекрасным вновь, да. Еще и получилось наклепать немножко комбо. Каждая комбо в такой поздней игре, дальнейшее, оно просто капец как до хрена урона дает, и нужно стараться его клепать. Появляются из кубов роста у меня другие всякие кубы, получается еще и усилить количество точек под звездой, все хорошо. Вроде бы только чинишь, потом сразу же все это ломаешь. Следующий босс хакер, не самый страшный босс, долго мы его должны убивать. И не знаю, стол вроде бы ослабился, да, но надеюсь, что у нас все получится хорошо дальше играть я в тот момент, по крайней мере. Смотрю, что появится, не убирал третий Джокер, не копировал ничего, потому что понимал, что если вылезет хотя бы одна луна, я не смогу потом ничего починить. Но пока все хорошо. 98 комбо, это, кстати, немного вообще для 60-й волны, но 1 300 000 криты вылетают под усилениями луны, очень сочно. И Coldwell продолжает меня кормить метастазами и давать небольшое количество СП. Я уже просто здесь, не знаю, пишу уже, что не надо, дружище, не нужен нам больше метастаз, потому что мы и так в полнейшей жопе, потому что я ни хрена не могу объединять нормально на своем столе. Выходит хакер со львом, хакера я убиваю до взлома, меня это радует, то, что лев меня понизил, меня нисколько тогда не опечалило. Ну и теперь смотрю на свои звезды и шеститочечные луны и думаю, как бы мне их подвинуть, наверное, хотелось бы, потому что 2 из них являются бесполезными, они стоят рядом, поэтому я их опускаю и ставлю там звезду. Возможно, это меня как-то усилило, но не особо сильно. Продолжаю пилить объединение, получается уже 100 комбо у меня. 100 комбо это вам не хухры-мухры, красивое число, но не так уж и много для текущего патча. Опять же скажу, что с призывом можно было бы больше, и в то же время вырасти я немножко поменьше, возможно, было бы все куда круче в этой игре.
62-я волна, мы ее проходим, пока что без проблем. Следующий босс Василек, и его я, честно говоря, боюсь. Но Василек долго юзает свою способность, поэтому не стоило, наверное, его бояться. Василька я не убиваю. Выползает вперед него лев. Я не вижу, там успел я убить моба, которого он призвал, не успел. Но я так понимаю, что я, видимо, успел, потому что он призвал его с минимальным количеством жизни, потому что я его сильно накоцал уже. И наблюдаю за тем, убью ли я боссов своего тиммейта. Бью их здесь, бью, и получается, что урона мне хватает. И просто молюсь на криты сейчас, которые выпадают по Василиску, и мы проходим 63-ю волну. Двигаемся дальше, думаю, что же опять здесь могу объединять. Надеюсь, что получу звезду комбо, но получаю звезду говна, и все хуже и хуже становится на моем столе. Все больше переломных моментов и больше. Что-то нужно чинить или ломать, опять же. Ну и проходится данная волна. И понимаю, что 65-я волна это должна быть полнейшая жопа, учитывая то, что змеюка жирная, призывает очень жирных мобов, а если она призывает очень жирных мобов, то даже для их убийства мне нужно будет потратить большое количество времени. Ломается луна, и сразу же я ее чиню, прям как будто бы, знаете, чувствовал, что она сейчас сломается. Очень с дрожащими пальцами делаю это объединение в надежде на то, что луна останется в хорошем своем самочувствии. Ну и выходит змеюка. И с ней выходит вторая. Это, наверное, не самый лучший расклад, который мог бы быть, хотя, возможно, и самый лучший. Но я понимаю, что как же до хрена сейчас миньонов побежит вперед, и я их просто не смогу с ними ничего делать. Даже на них уходит много времени. Ну и они еще призывают, еще. Ну и закончится именно так игра. Понимаю, что не хватит мне урона для убийства всех миньонов, будь то просто жирные боссы, мы бы их убили, а с большим количеством миньонов не получается. Ну и 65 волн с комбо. Большое спасибо человеку, который мне это порекомендовал в инстаграме, но не знаю почему. Все сложилось лишь после рекомендации, хотя вроде бы я и пробовал так играть. Ну, что могу сказать? Это играть явно веселее, чем с иньянем, веселее, чем со звездой. С точки зрения того, что оба игрока всегда что-то делают, объединяются, волнуются. Но я больше сейчас за весельем, нежели чем за какими-то дротскими волнами, потому что сидеть со звездой и молиться на то, чтобы она кританула, это такое себе здесь, по крайней мере, все как-то больше зависит от тебя. Спасибо большое за просмотр, друзья. Это был тяжелый выпуск, самый длинный за последнее время. И я с вами всеми прощаюсь. До новых встреч. Пока-пока, друзья.